Здравствуйте, меня зовут Александр Миловидов, я актер театра и кино, актер театра Санкт-Петербургского театра танца и искушения. У нас есть замечательный мозговой центр, его зовут Рустам Надыршин. Вот это ему в голову как-то пришла такая замечательная идея, что Петербург славится своими дождями, и хотелось этот дождь донести до всего мира, по всей России, вообще по всей планете донести санкт-петербургский знаменитый дождь. А с чего все началось? Началось с того, что хотелось сделать что-то новое, хотелось сделать что-то непонятное, такое другое, другое соединение танца и драматического искусства. Вот оно и получилось именно таким, именно вот какого-то такого, захотелось выделиться, и мы выделились. То есть рождение само в Петербурге? Да, конечно, все, это Санкт-Петербург, он вдохновляет на какие-то такие... Сколько лет? 10 лет. В этом году вот как раз мы празднуем десятилетие Санкт-Петербургского театра танца и искушения. Как вам наша публика? Поначалу было непонятно, потому что первых рядов не было, и поэтому контакт был такой постепенный. С каждым следующим выходом заряжали, захватывали, и в конце, естественно, все очень здорово, и спасибо огромное залу за потрясающие овации, за энергетику, за тепло. Очень понравилось работать с Цовским. Мы очень рады, что мы побывали, первый раз мы за 10 лет до вас доехали, очень рады, что мы здесь. Спасибо Рубцовку за чудесный прием, за красивый снег, за тепло ваших сердец и за громкость ваших аплодисментов. Спасибо вам огромное. Всегда.
Дождь. И решительно ничего не происходит. Вот в хорошую погоду обязательно что-нибудь случается. Случается свидание, цветы, поцелуи. А мы стояли с ней вдвоем, стояли под дождем, обнявшись, и думали, что наше счастье не закончится никогда. А люди шли мимо, и никому не было дела до двух самых счастливых людей на земле. Everything seems to be clear. Not a solitary thing what I feel, except when this moment comes near the dancing's end. If I caught the world in an hourglass, saddled up the moon, so we could ride until the stars. Before I lose my mind, these eyes don't mean anything this time. Give me a sign, show me the line. Give me a sign, show me the line. Maybe
people